Привет, дорогие друзья! Политический юмор 90-х. Вот это надо, Вань, как деточкам, внушить любому москвичу. А это кто в забавной кепочке? Я, Вань, такую же хочу. Уж если ей обзавестись, да в ней по городу пройтись, то все другие лишь держись. Вот это жизнь. Зин, это шутка. Эта штука не конфеточка, чтоб ты о ней молола вздор. У них как раз за эту кепочку и разгорается сыр-бор. Под кепкой той глава Москвы. Ее и станут, но, увы, на пользу питерской братвы срывать с головы.